прическу, но получился Адольф, кто бы он ни был. Запись пошла. Да, слушайте, тут, короче, я думала, что в Германии плохая вода и с волосами происходит мочалка, но в Австрии еще хуже. Вот. Блин, я помню, у нас же запись идет уже, все супер, да? Я помню, когда была Мгм. в Италии, я смотрю свои фотки, у меня прям такие волосы вьющиеся, так классно. То есть вода гораздо мягче, гораздо лучше по качеству. Ну, наверное, по качеству не знаю насчет лучше, но для тельца гораздо лучше. Вот. Так, ну что, начинаем? Да, начинаем. Я предлагаю, если кто-нибудь раскроет вообще, чем мы сегодня собрались. Вот Ольге, нашей зрительнице сегодня, слушательнице. Чем мы сегодня собрались, о чем будем говорить, какая Да, тема что вообще нам будет, повод нужен? как это будет полезно тем, кто это будет смотреть. Давайте, А, давайте я расскажу. Собрались мы, как всегда, чтобы обсудить одну из важных тем, без которой, мне кажется, не просто в эмиграции вообще невозможно жить, и нужно всем знать. Это наши опоры, наши энергетические ресурсы, собственно, где брать силы для новых побед и где получать вот эту энергию как раз-таки, которую мы теряем регулярно в каких-то рутинах и, собственно, в размышлениях. И вообще, где источник и в чем причина, например, того, что мы можем терять мотивацию, как нам ее поддерживать на нужном уровне. Как-то так? Дополните? Да, у нас классная тема. Я как-то предыдущую, ну, там, неделю назад делала опрос, и люди такие, типа, вот, самая интересная тема — это как изучать язык. И я такая думаю, блин, на самом деле, даже прежде чем учить язык, вообще что-то делать, надо себя сначала привести в какую-то кондицию, да? Вот, и как раз я думаю, что это вообще первая тема, которую человек должен, ну, над которой должен задуматься, прежде чем эмигрировать или вообще, я не знаю, там жить, существовать в этом мире. Это ресурсы и опоры. То, что без этого, ну, даже встать с утра, да, вот это вот состояние, когда люди говорят, я с утра просыпаюсь уже уставший, у меня нет сил даже, ну, там, вообще ничего делать, да, в течение дня. Это вот как раз про отсутствие ресурса, отсутствие энергии и, наверное, про то, что нет вот этих каких-то опор, крючков, якорьков, как угодно называем, можно назвать, ради которых, собственно, ты живешь и каждый день просыпаешься, встаешь и действуешь из вот этого вот состояния, когда у тебя наполненного состояния. Вот, поэтому мне кажется, что для начала давайте каждый поделится каким-то, ну, какой-то своей историей, да, что для него опоры, вот из нас, для того, чтобы это было прям, ну, совсем раскрыть тему, да, как это, рассмотрим ситуацию на примерах. Да, хорошая идея. Могу как раз-таки перенять эстафету. Вот для меня ресурсы, вообще такое понятие ресурсы раскрылось из НЛП. Это то, на чем вообще строится маркетинг, это то, на чем строится вообще адекватное, грамотное мышление. То есть это не вот когда некоторые опоры, которые какие-то, как я это вижу, как какие-то инструменты, которые помогают в разных ситуациях поддерживать состояние, в котором ты можешь решать те или иные задачи. И в том числе, вот если в контексте иммиграции, это часто стрессовое явление, да, переместить себя на новое место и там адаптироваться и как-то начать реализовываться. И вот как раз-таки существуют инструменты, которые доказано или на опыте проверено помогают вот собирать себя, как говорится, в кучу, в какое-то цельное состояние при любых условиях и выходить на новый уровень. И для меня это вот как раз-таки, как мы уже обсуждали в чатике нашем, это медитация. То есть вот стандартная практика, мантра медитации, ну это так по эзотерическому звучит, если по адекватному, то это просто концентрация на какой-то идее. То есть
что я для этого делаю? Я сажусь в позу лотоса, просто чтобы было прикольно. То есть это не обязательно, можно сидя просто там на стуле просто сидеть и сосредоточиться на какой-то идее, на на какой-то мысли. Вот. И как бы вот ты на каком-то месте, и там мысли шумят, типа, ой, а тут меня никто не ждет. Ой, а что я там буду делать? Кому я тут нужен? О, а где мне друзей там найти? Ой, а если то, а если это? Ну, ты как бы с помощью медитации, концентрации, ты как бы понимаешь, что это что-то извне, что-то не твое, а твое это идея. И таким образом сознание получается в такое цельное состояние удерживать. Вот. Ну, я, наверное, поделюсь еще какими-то инструментами, вот, когда уже каждый что-то тоже от себя расскажет. Предлагаю к Я вот этому. хотела спросить, в каких ситуациях, вот в какой момент ты понимаешь, вот сейчас мне надо помедитировать, да? То есть как ты вообще, ну, то есть рутинное ли это для тебя занятие, да? То есть, например, там каждое утро после того, как я просыпаюсь, я это делаю? Или это, ну, ты отслеживаешь свое состояние и такой, вот сейчас нужно? Прикольно, кстати. Ну, вообще считается, типа, что нужно это практиковать как инструмент для того, чтобы вот эту волю развивать. Но вот у меня как-то получается, что я наоборот использую медитацию для того, чтобы понимать, насколько у меня вынесен мозг ну, вот этой всей рекламой, вот этой всей информации, потому что я постоянно кручусь в информационной сфере. И то есть если я не могу 5 минут хотя бы просто прикрыть глаза и побыть сам с собой, со своими мыслями, то это значит, что что-то извне перегрузили. И для меня это просто индикатор, что если я не могу там, хотя бы минимальное время просто побыть в спокойствии, то значит надо больше времени этому уделять. Вот, и, допустим, там дохожу до 40 минут, что могу просто так сидеть, думаю, такой, типа, нет, уже пора что-то практическое делать. То есть у меня это просто я вижу это как инструмент и применяю без каких-то ну, лишних ограничений себя. Вот у меня это так. Тут Ты же медитируешь в тишине или при каком-то аутотренинге или звук? Кстати, интересно, да, то есть сейчас же принято считать, то, что медитация – это вот аутотренинги, это все Угу. эти понятия перемешались, но вообще, то есть, нет, я медитирую типа без каких-то лишних звуков, чтобы вот как раз-таки с собой остаться наедине. У меня вот Прикольно. вопрос, тут же Анна, точнее, Алена же писала о том, что вот, тоже йогу практикует. Мне интересно рассказать, как Алена видит это через тоже способ налаживать свои ресурсы и верное состояние для того, чтобы в Лос-Анджелесе чувствовать себя ресурснее. Но я тоже, кстати, люблю медитировать либо в тишине, либо под музыку, согласна, потому что когда находишь сопровождение, не всегда это удачно, и хочется часто поменять, и вместо того, чтобы стартануть медитацию, ты просто ищешь более подходящий какой-то голос, настроение. Я тоже люблю просто включить какие-нибудь, не знаю, там, поющие чаши и под это медитировать. Так что да, медитация – это очень крутой источник, точнее, инструмент для раскрытия источника своей энергии. Йога, да, я занимаюсь йогой давно, на самом деле, сколько себя помню. Когда я еще переехала в Москву, это было в далеком 2007 году, меня заинтересовала йога, наверное, на первом курсе института, мне было 17 лет. И я делала регулярно какие-то практики простые. Сама как-то там что-то находила в Ютубе. Потом стала ходить в какие-то группы, классы. Вроде на Полянке была классная йога, не помню, как называется. В общем, куда я только не ходила в Москве. И в какой-то момент у меня эхо почему-то. Со звуком, ребята? У вас нормально? Да, у Да, меня было. нормально. Окей, ну вот. И в какой-то момент... Какой-то эхо. Нужно у кого на динамике как-то либо тише сделать, либо на Либо усилить. пока может выключить звук, пока я говорю.
Не знаю, Наташа, может. Раз, два. Ага. Соответственно, попробовала много разных стилей йоги. Ну, хатха-йога мне больше всего нравится. Но был период, когда мне нравилась кундалини-йога, она была очень популярна на тот момент в Москве. В общем, в Лос-Анджелесе я хожу и пробую тоже разные практики, и для меня было таким удивительным открытием, что я справилась вообще на хот-йоге, смогла устоять, потому что я попала, ну, как бы случайно туда. Я записалась на йогу с уверенностью, что это обыкновенная йога. Там не фигурировало слово «хот». Потом я выяснила, что это сеть. В принципе, у них вся йога горячая. Но я такая прихожу и думаю, что тут душно, ну ладно, летний жаркий день, типа, окей, может, они кондей включат. Потом я понимаю, что занятия начинаются, а становится еще жарче. То есть у меня была паника, просто дикая паника. Я думала, как я справлюсь с этим. Хорошо, что со мной была водичка. Это меня успокаивало. Собственно, закончилось все тем, что я весь класс продержалась. Весь мой коврик просто был мокрый. Я вся была мокрая. Ощущение было такое, что я просто упаду в обморок. Я поклялась себе больше никогда не ходить на это мучение. Но через 2 дня я подумала, надо попробовать еще раз. Потому что вообще прикольно. Типа ты вроде в баньку сходил, обновился, йогой позанимался, почувствовал себя выносливым, сильным, таким человеком, который способен на все. Ну, я пошла 2-й раз, 3-й, и сейчас, наверное, в сумме я уже была раз, может, 15 на хот-йоге здесь. Ну и, конечно же, дома я регулярно занимаюсь. На самом деле йога – это очень-очень классный способ поддерживать себя в отличной форме, и при этом часто много очень классов, они такие как бы расслабляющая йога, то есть ты можешь прийти и добиться там какого-то, не просто сделать практику, да, например, а прийти специально на расслабляющую йогу, просто поваляться в теплом помещении, потянуть мышцы и выйти тоже в каком-то новом для себя ресурсе, в каком-то, как бы немножко, как будто ты новый, обновленный. Думаю, что если у человека нет там каких-то противопоказаний, а мне кажется, йога, она, ну, конечно, лучше всегда с врачом проконсультироваться, но тем не менее, думаю, стоит попробовать обязательно, если ты никогда не пробовала. И, собственно, хот-йога, конечно, не для всех, сразу скажу, кому-то очень плохо становится. Тут надо понимать свои ресурсы, и я бы не советовала идти новичкам, например, ну, категорически нет. Или если там ты не подготовлен, хотя бы не бегаешь, да, каким-то спортом не занимаешься. Потому что, мне кажется, на сердце это такой серьезный удар. Вот, что в общем мне дает йога? Она дает мне, во-первых, ощущение силы в теле, а из этого ощущения силы в теле уже рождаются ощущения, что я могу совсем справиться. Для меня это основа. То есть мне это главное, знать про себя, что я могу совсем справиться. А значит, любой вызов, любое там плохое настроение, какие-то сложности. Ну и Лос-Анджелес, в общем-то, город не самый простой. То есть кто был, понимает меня, кто не был. В общем, это не то, что ожидание реальность. Это скорее там где-нибудь по аллее звезд, если пройтись, там всякого насмотришься. И нужно потом обязательно к психологу после этого. Поэтому йога как бы вместо психолога местами. Как-то так. Вот, Наташа, что ты скажешь про твои какие-то приемчики, штучки? Не слышно. Да, включи микрофон. Да, я отключила микрофон. Выгнали меня? Я тоже занимаюсь йогой, но я занимаюсь йогой онлайн через приложение дома. У меня вообще выстроена рутина, так что каждое утро я уделяю час времени себе. Прям в эту рутину обязательно входит там 15-20 минут йоги, вот медитация. Но я как раз чаще делаю, ну как бы не так, раз в 4 месяца я делаю серию аутотренингов, а в целом я делаю 10-15 минут медитации. Насколько хватает. Мне иногда с утра, ну как бы время ограничено, и из-за этого сложно немножечко сконцентрироваться. И бывает, что
Я себе даю 15 минут, но я в какой-то момент понимаю, что, в общем, сложно сконцентрироваться, да, особенно если какой-то день тяжелый. Вот, но даже эти 10 минут, они, по крайней мере, помогают настроиться. Вот. И там в это время тоже входит завтрак. То есть это время, которое я провожу там, без телефона, занимаюсь йогой, медитацией, то есть я настраиваю себя на день. Для меня это прям такие, ну, как важный ритуал, и мне это прям помогает себя держать в ресурсе. Я, например, замечаю те дни, когда мне не удается вот этот час выделить на себя, да, вот как раз мой вопрос был, да, когда ты понимаешь, что вот надо помедитировать. Я, например, для себя поняла, что мне каждое утро нужен настрой на день. Нужен, это не в смысле там, да, как бы там, без этого день не сложится, но я понимаю, что я каждое утро могу заложить фундамент на день, проговорить в своих мыслях этот день, настроить себя на день, сказать там себе, может быть, там какие-то события предстоящего дня перечислить. Вот, и как бы получается, я так настроила, да, эту рутину, что йога помогает с точки зрения, с гормональной точки зрения настроиться на лад, да, то есть поднять тонус физиологически. Медитация, да, она эмоционально мой тонус как бы подтягивает, то есть я кайфую от процесса, вот, поднимаю себе настроение. Бывает такое, просыпаешься, там какой-то там, то ли не выспался, то ли еще что-то, да, и я прям веду диалог с собой. Типа там, Натали, что там сегодня у нас? Ты проснулась уставшая, а почему? А ты уставшая по какой причине? А вот и бывает даже, я честно скажу, бывает такое, что, например, я проснулась вот в таком немножечко там не очень хорошем настроении или уставшая, поговорив с собой, проведя диалог с собой, я могу даже поменять свой план на день. То есть вот ну, как бы для меня это прям важно. То есть если я чувствую, что я перенасыщение в общении, например, да, я работаю с людьми, я человек общительный, но несмотря на мою там внешнюю экстраверсию, как сейчас модно, да, вот это интроверты, экстраверты, несмотря на мою общительность, я очень люблю проводить время одна. И я люблю путешествовать одна, но это мы дальше, да, наверное, про следующие инструменты, когда будем разговаривать. Вот. И я такая, опа, перенасыщение. И я прям могу взять и отменить какие-то встречи. То есть прям поменять свой план на день. Именно потому, что я понимаю, что я не в ресурсе, потому что я четко понимаю, что делая дела из нересурсного состояния, особенно если ты работаешь с людьми, когда у тебя изнутри, у тебя нет сил, то есть ты не, ну, как бы ты не излучаешь, да, эту энергию, человек при встрече с тобой, он не будет ее видеть, не будет ее чувствовать, не будет ее получать. И тогда для меня более качественным явлением является там, или действием отменить встречу или перенести, если это возможно, и совершить ее из ресурсного состояния, да, когда я подготовилась, чем нет. Вот. Ну и, соответственно, вот этот утренний ритуал, то есть для меня йога, это не вот как там какой-то... я также хожу на йогу или там на какой-то спорт. Мне, кстати, очень нравилось ходить на групповые занятия. Это дополнительно, да, вот когда ты прям час в группе, это тоже такой обмен энергиями. Но для меня йога — это 15 минут с утра, там это какие-то... Я думаю, что скорее это упражнения из йоги какие-то, да, то есть это не полноценные там ритуал. Я не знаю, я использую приложение просто, и в приложении есть 15-минутная йога для бодрого утра. Вот, я кайфую, я ее делаю каждое утро. Вот. Вот, то есть для меня йога, если говорить об этом, это про вот это. Про медитации у меня есть несколько аутотренингов, серии аутотренингов, которые мне нравятся. То есть я их прям нашла. Мне нравится голос, мне нравится настрой, мне нравится эффект от этих аутотренингов. И раз в 4-6 месяцев я их повторяю. У меня прям даже в календаре забито, что каждый там ну, то есть там через 4 месяца у меня будет напоминание, что там ты давно не сделала аутотренинг вот этот вот. Вот. Аутотренинги прикольные тем, что если ты нашел своего там, да, проводника, то они прям дают тебе, ну, они тебя настраивают. То есть я нашла те аутотренинги, которые меня классно программируют, вот,
Я поняла, например, для себя я отследила, что каждые там 4 месяца я забываю эту программу или там как-то... То есть для того, чтобы ее, короче, встроить во прям совсем свою рутину, я ее повторяю. Вот. Но в целом мне нравится медитировать в тишине. Когда я медитирую просто под музыку, мне тяжело сконцентрироваться. То есть я не могу, ну, как бы, вот этот настрой поймать, мне тяжело. У меня ощущение, что музыка меня сбивает. Вот. Э, Я использую, например, музыку, но я вот использую вот эти высокочастотные, да, гигагерцы, такая музыка, короче, написанная электронная, для того, чтобы поспать. То есть вот если у меня тревожный сон, у меня есть проблемы со сном, я использую вот музыку такую медитативную, я ее включаю тихонечко, и вот под нее сплю. То есть ставлю таймер там на 40 минут, например, и вот мне помогает прям за 40 минут уснуть вот это вот. А медитировать под нее у меня не ну, нет, получается, но мне не получается сконцентрироваться, меня сбивают звуки. Вот. Ну, Что кстати, касается вот таких вещей, да, у меня как-то вот так сложно. да, пока вот интересную тему ты затронула по поводу того, что аутотренинги на старт дня. Вот я как раз-таки думаю вообще записать для нашей аудитории, пусть пока начинающей только формироваться, для нашего сообщества медитацию для того, чтобы эффективно, адекватно, качественно стартовать свой день. Вот. И наверное, на бесплатной основе просто выложить для того, чтобы люди могли, если им это интересно, с удовольствием мою медитацию как инструмент использовать для начала этого дня. И как бы можете, кто это смотрит в записи или кто это смотрит сейчас, писать в комментариях, вот, может быть, какие-то еще вам было бы прикольно получить медитации, сессии гипноза в записи, вот какие-то ваши запросы, я обязательно это рассмотрю и, возможно, даже сделаю специально для того, кто это напишет. Вот это я такую ремарочку ставил, что Кстати, было передаю бы слово дальше. прикольно, если бы вот, ребят, кто смотрит в записи или кто сейчас у нас присутствует, да, наша группа — это такое комьюнити. То есть наша вообще там миссия, цель — это создать комьюнити людей, которые друг друга поддерживают. И если вдруг вы тут такие слушаете, там, мы говорим, мы сделаем вам медитацию для бодрого утра, вы такие, то ты бы лучше сделал онлайн-медитацию открытую на какую-нибудь там тему. Вы можете смело написать это в комментариях, вашу идею, чего бы вы от нас хотели получить. Вот. Какой поддерживающий инструмент из тех, что мы сегодня будем перечислять, да, вам было бы интереснее всего увидеть или услышать или получить от нас. Это можно написать в комментариях, и мы реально, ну, с удовольствием рассмотрим, потому что мы, например, делимся какими-то своими инструментами, и вот там, на наш взгляд, вот это было бы вам классно и интересно, но это наш взгляд. А было бы круто услышать ваш взгляд, что было бы интересно реально вам. Вот, потому что у нас были такие мысли, сделать онлайн какие-то медитации раз в неделю, или вот сейчас мы там пока пробуем формат прямых эфиров, тестируем, смотрим, насколько это заходит или не заходит, кому это интересно. Может быть, у вас есть идеи, там, вы хотели бы послушать там от Алены какие-то медитации, какую-то практику, вот что такое хот-йога. Я, например, не была ни разу на хот-йоге. Вот. Может быть, вы хотели бы, чтобы она какую-то тему больше раскрыла, может быть, я какую-то. То есть наша комьюнити реально для того, чтобы общаться и поддерживать. И вы здесь можете найти поддержку. То есть любые вопросы, которые у вас возникают, там, я не знаю, я не могу сделать документы в Швейцарии. Прям пишите, и кто-то либо из наших экспертов, да, вот кто из нас троих вам подскажет, поможет, либо кто-то в группе уже есть, кто находится в этой стране. Собственно, поэтому мы и написали там, да, вчера, что поделитесь, где вы находитесь и чем вы увлекаетесь. Может быть, можно будет через это найти каких-то друзей, какую-то коммуникацию в своей стране, где вы сейчас, либо задать вопрос, а каково живется там, вот Алена в Америке, ей можно спросить, Алена, как там Лос-Анджелес, вот, или там меня можно спросить, Натаха, как в Германии живется, а что в Турции, что я до этого, до Германии в Турции жила,
Вот, то есть можно спокойно задать эти вопросы, и для этого нужно поделиться в группе. Те, кто смотрит на Ютубе запись, да, сейчас, там можно будет, в описании есть ссылка на наш телеграм-канал закрытый, наше такое сообщество, комьюнити, и можно туда прям, или в комментариях под видео, то есть вариантов много, просто поделитесь с нами и присоединяйтесь к нашему комьюнити и расскажите, чего вы бы от нас хотели получить. Вот, здорово. Да, Тут человек, абсолютно, абсолютно точно. Поддерживаю все, что сказала Наташа, да, Володь, перебила тебя. тут человек в комментариях пишет, что ребята, мой опыт получения энергии в сложный период – это грибы, микродозинг красного мухомора, прекрасно помогает убрать напряжение и переводит организм в фазу действий. Также вот Иван пишет, что применяет гриб чагу, ежовик. Кстати, вот ежовик я тоже пью, чагу пью. Кардицепс, тоже, да, прикольный гриб. Вот, кто заинтересован, тот погуглит. Я поддерживаю, вот, кстати, человека из нашего чата. Здравая мысль. Еще могу от себя добавить, что есть вообще целый класс в аюрведе, то есть это как раз-таки с йогой связано, класс внешних, скажем так, ресурсов, адаптогены. То есть это всякие там корешки, знаете, вот это народная медицина, которой наши бабушки еще пользовались, прописанные в аюрведических всяких книжечках, которые могут действительно работать. Вот, например, есть гриб, вот этот ежовик, который вот Иван в чате у нас упомянул. Действительно, это классный такой ноотроп, помогает мозгу справляться с адаптацией, с восприятием новой информации. То есть, допустим, ты очутился в новом месте, и вот с этим ноотропным эффектом там можно адаптироваться не за 3 месяца, а за 1 месяц. И вообще вот тоже хотелось на эту тему добавить, что в принципе, если нету сил, бывают такие состояния, вот там в точке А, скажем так, в каком-то изначальном состоянии, откуда хочется переехать, типа, может быть, все так плохо, там какие-нибудь панельки, сумасшедшие какие-нибудь люди, и вот это все, там серость постоянная, что организм уже на уровне нейромедиаторов, на уровне гормонального регулирования находится в таком апатичном настроении. Так вот, в таком случае можно как бы не с ментальными аспектами работать, не с практикой направления воли куда-то, в какие-то из инструментов, а вот в работу со своими гормонами. А те, кто, кстати, кому не нравятся народные всякие приколы, можно пойти к кто там, эндокринолог с гормонами, кто работает, погуглить, действительно обратиться к врачу и, возможно, даже какую-то проверить, какие показатели гормонов, сдать кровь для этого. И врач пропишет, какие там таблеточки попить для того, чтобы снова оказаться в состоянии, от которого уже можно будет применять те рекомендации, о которых мы говорим в чате. Вот, так что это действительно мощный инструмент. Может, кто-то вообще поделится, какие вообще эти ресурсы, опоры внешние в виде каких-то там, не знаю, чаечков, грибочков или что еще, вот кто применяет. Ну, я чаечки, грибочки не применяю. Я я иногда использую наотропы, тоже курсом пью. Можно даже сказать на регулярной основе, но в эмиграции их сложно, если честно, приобрести. То есть это нужны рецепты, их так не купишь. Поэтому по показаниям врача, да, я пропивала тоже наотропы, очень помогает в интеграции. Но да, вот ты классно затронул тему, что есть внешние опоры, есть внутренние опоры, да, и работа с собой – это классная штука. Но иногда этого недостаточно, особенно реально, когда ты находишься вот в этой как то панельке. Я, кстати, знаю человека, который тащится от панелек. Вот, он тоже у нас в группе есть, но сейчас его нас не слушает. Вот, но я реально знаю человека, который даже, в общем, в эмиграции такой, о, типа, я выберу город, где есть Где панельки. панельки?
Да, да, без шуток. Но человек это успокаивает. То есть, наверное, это как что-то из детства вызывает какое-то ощущение стабильности. Вот. Для меня, например, ну вот я, да, если говорить про внешние какие-то источники, я часто применяю, ну, для меня важно окружение, для меня важно, что вокруг меня находится, для меня важно, где я нахожусь и место, в котором я живу, чтобы было комфортным. Это не всегда просто, но можно, я, например, для себя создаю какие-то маленькие якоречки в виде, там, например, каких-нибудь свечек. Вот мне очень нравятся свечки, и я, кстати, часто прям зажигаю свечки по комнате там или по квартире, в зависимости от того, где я нахожусь. Или вот я сейчас нахожусь в Вене, да, как бы в номере, и здесь тоже вот я зажигаю свечку вечером, мне прям кайфово. Я накрываю себе там на стол ужин какой-нибудь и впендюриваю туда свечку. Мне нравится смотреть на огонек, это классно. Вот, то есть для меня вот как-то больше вот как такая какая-то история э, близка, да. Но что касается внешних опор, э, по моим, как бы по моему мнению, самая такая важная и мощная опора — это реально друзья и окружение. Причем друзья и окружение — это не просто опора, это и ресурс, и опора, и возможности. То есть это такое три в одном. Это очень сложная история. Я знаю, что это непростая история, но это в смысле создания и формирования. Но зато если ты это сделал, ну, как бы приложишь усилия, да, для того, чтобы это сформировать, потом ты, не знаю, как нерушим. Вот серьезно. Что бы с тобой ни произошло, если у тебя грамотно и правильно сформировано окружение, э, ну, просто нет вообще ничего в этом мире, да, если ты это сделал, что может тебя как бы куда-то сдвинуть с твоего пути или что может тебя вывести из равновесия, вот я бы так сказала. То есть, с одной стороны, твое окружение — это люди, которые тебе всегда дают обратную связь, то есть это игра не в одни ворота. Это не только ты такой: о, надо о себе позаботиться. Это еще ресурс, который сам о тебе там заботится, периодически спрашивает, там, тыкает палочкой: воу, ты жив? Что у тебя там? Вот. Это ресурс, который, если ты создашь окружение, это обмен энергиями, то есть ты тянешься к ним, они тянутся к тебе. Они также открывают, то есть каждый человек в твоем окружении — это тысяча дверей, это все его знакомые, которые у него есть, это твои двери, если это твой близкий человек, твой близкий друг. Вот, то есть это как такой осьминог с щупальцами, который просто покрывает весь мир. Вот, я могу, например, для себя, про себя сказать, да, что благодаря окружению я за этот год побывала в 5 странах Европы, вот, просто по приглашению своих друзей и знакомых. То есть не имея каких-то там бешеных, так как я нахожусь в эмиграции, да, тоже там стрессовая ситуация, много расходов, на то. Вот, то есть я для себя сделала путешествие рутиной благодаря этому. То есть когда мне казалось раньше, что это недоступно, благодаря окружению, которое я вокруг себя создала, вот этому комьюнити, благодаря моим друзьям там из прошлого, да, скажем так, из прошлой жизни, вот, у меня столько возможностей появилось, и я это прям, когда ты в эмиграции, ты очень это ощущаешь. Когда ты живешь дома, ты это не так ощущаешь, потому что ты уже привык, то есть ты в этом живешь, это как бы рутина твоя. Но когда я эмигрировала, я поняла, что это не просто рутина, это офигенный инструмент. Вот. И, кстати, может быть, кому-то было бы интересно, можно эту тему вообще отдельный эфир сделать, потому что об этом можно говорить много. То есть, ну, для меня из внешних опор, из внешних ресурсов это самый мощный. Я, когда его обнаружила для себя, я вот его использую. Для меня это круче, чем наотропы, круче, чем вообще, Ну, я чем соглашусь, какие-либо да. другие. Нетворкинг — это очень важная часть, особенно когда ты оказываешься в новом месте, безусловно. И мне кажется, ты делаешь даже это неосознанно, знакомишься с новыми людьми, ищешь друзей, как-то ты по-другому проявляешься. И мне кажется, отчасти это не всегда на руку.
например, из-за того, что люди в эмиграции тянутся к людям, которые на одном языке говорят, образуются как раз такие пузыри определенные. Ну, то есть это и неплохо, и нехорошо, но если, например, твоя цель интегрироваться в новой стране, и ты вот решил, что ты здесь остаешься и все, будешь здесь жить, то ты все равно будешь тянуться подсознательно, ища эту опору к людям, говорящим на одном с тобой языке, как у меня, по крайней мере, происходит. И да, ты получаешь большой ресурс, много поддержки, энергии, вам всегда есть что обсудить, поделиться информацией. Но, с другой стороны, важно тоже выходить из этого пузыря и идти общаться с людьми, которые тебе непонятны, которые тебе, на первый взгляд, чужие, у которых, условно говоря, совершенно другие правила. Тут как бы да, я бы подчеркнула, что это может быть ловушкой, а не только опорой. И вот действительно, я думаю, это интересно было бы обсудить в большой какой-то, как большую тему в прямом эфире и поговорить, как правильно строить нетворкинг. Я в этом тоже являюсь экспертом немножко, потому что у меня записан курс «Как развиваться в профессии режиссер монтажа». Я когда-то работала на телевидении, кто-то знает из моих подписчиков, и работала также в Кинопоиске. И, в общем, я большой эксперт, как вот внутри этой профессии правильно выстраивать нетворкинг. Соответственно, если что, помогу вам и про иммиграцию. Собственно, этот опыт я перенесла, тоже применила и каких-то определенных результатов добилась. По крайней мере, я посчитала, что у меня здесь за последние 2 года больше друзей, ну, знакомых, скажем так, наверное, чтобы назвать человека другом, нужно время, больше, чем 2 года. Я обрела их, наверное, раза в 3 больше, чем за последний год моей жизни, чем за последние, так скажем, годы, не год, годы моей жизни вне эмиграции. Слушай, ну я хочу сказать, что тут как раз вот я такой момент подчеркнула тогда, когда говорила, что когда ты этот инструмент осознаешь и умеешь им управлять, в первую очередь то комьюнити, да, то, что ты вокруг себя строишь, да, вот это сообщество, какая-то опора, это зависит только от тебя. Ты правильно сказала, что, ну, можно попасть в пузырь, вот. Но я, например, когда переехала в Турцию, так как я не знала турецкий, но знала английский, я начала ходить на английский разговорный клуб. И первые мои друзья, которые у меня появились, это были британцы и немцы. То есть вообще русскоговорящих там не было среди друзей. И во-первых, я офигела от того, как я повысила уровень своего английского. Вот, то есть просто за кратчайший срок, находясь в Турции, самый прикол. Вот. И потом уже начали появляться какие-то знакомые русскоговорящие, друзья уже, я могу сказать, да. И ты, кстати, классно сказала, это тоже интересный такой момент, что когда люди в эмиграции знакомятся, у вас больше каких-то общих тем, часто у людей в эмиграции есть проблемы, и они одни и те же проблемы. Например, человек, с которым ты познакомишься в Лос-Анджелесе, будет тебя, скорее всего, понимать гораздо больше, чем друг, который знает тебя 20 лет, но он остался дома. Где-то через полгода, вот я заметила, что у меня через полгода начали отваливаться друзья и знакомые. Через год отсеялись. Не потому, что мы там какие-то, ну там я плохая или люди плохие. Это произошло из-за того, что нет общих тем для разговора. Ты человеку звонишь, что-то рассказываешь, человек что-то рассказывает тебе, и ты такой думаешь, блин, ну мне не понять его, ему просто не понять меня. Вы можете какие-то общие там бытовые темы, да, пообсуждать, но там, я не знаю, проблема со здоровьем, там, у меня по-прежнему мои мигрени, даже в эмиграции, вот, но когда ты начинаешь человеку рассказывать, блин, у меня проблемы тут с получением страховки, вот, человеку тяжело это понять, потому что он не находится тут, и он не понимает, что такое получить страховку в Америке там или в Европе. И насколько дорого стоит медицина, если у тебя нет страховки, да, то есть о каких суммах там идет речь. Вот. И поэтому, да, у тебя быстрее выстраивается вот это комьюнити, когда ты находишься в эмиграции. Я, на самом деле, действительно встретила таких офигенных друзей, таких обалденных людей. У меня прям ощущение, что они там level up.
Вот, если ты осознанно, типа, этим инструментом, да, пользуешься, то ты ходишь на встречи на эти, или даже сам их организовываешь. Вот я вот рассказывала до этого. Это было не на этом эфире, на другом, что я сама организовывала такие встречи. Мы там в Турции организовывали покерные клубы. Я ходила на игровые клубы, делали клуб «Мафию». Ну, короче, там много всего было. Делали нетворкинг встречи в Алании, делали арт-терапевтические встречи бесплатные для иммигрантов. Проводила я классы. Ты можешь прям сознательно увидеть человека, который тебе интересен. Вот если ты делаешь это осознанно. И с ним строить прям, с ним простраивать связи для того, чтобы расти до него. Для того, чтобы... то есть не как у нас там бессознательно происходило там в детском возрасте, в детском саду. Вот у тебя есть группа, вот тебе там 15 человек в детском саду, и ты как бы хочешь, не хочешь, ты вроде среди них с кем-то дружишь. Ты попал в школу, в класс. Ну вот, типа, вот твой класс — это то, с кем ты общаешься. Да? В институте уже более осознанно, потому что у вас комьюнити по интересам. Вы выбрали эту профессию, вы общаетесь, у вас там по интересам. Чаще всего это там полезные связи для поиска работы в дальнейшем, для построения карьеры. А когда ты попадаешь в эмиграцию, ты попадаешь... Ну, на самом деле это можно и не в эмиграции делать. Такие же встречи есть у нас дома, но просто мы об этом не думаем, потому что там уже построено вот это окружение. А в эмиграции ты можешь прям осознанно. Правильно ты говоришь, что не надо погружаться в пузырь. Пойди на какой-то нетворкинг, найди нетворкинг на местном языке. Вот найди нетворкинг, если там совсем, не знаю, там туго с языком. Есть такое комьюнити, Internations, я всем его рекомендую, потому что я нашла офигенное количество друзей через него. Они по всему миру существуют, и в каждом городе ежемесячно устраивают встречи комьюнити. Это сообщество на английском языке, это соцсеть экспатов, то есть это именно соцсеть для иммигрантов. И они делают офлайн встречи. Онлайн встречи по-моему, каждую неделю у них онлайн встречи, но я туда редко хожу. И офлайн встречи в городе, либо в твоем, либо если ты в маленьком городе живешь, то в ближайшем от тебя городе большом, они регулярно делают встречи офлайн, и ты можешь реально повстречать иммигрантов на чужом языке, не русскоговорящих, потому что эта соцсеть среди русскоговорящих не очень распространена. Я думаю, что в силу того, что в наших странах маленький процент людей знают английский язык. Я думаю, что в этом причина. Вот, там в этом сообществе только, ну, как бы это англоязычное сообщество. И очень круто, там можно найти классных людей, куча айтишников. Это же комьюнити регулярно проводит онлайн-встречи на всякие темы. То есть ты можешь там же получить, ну, типа, микрообразование, то есть там у них тренинги разные бывают. То есть разные экспаты проводят разные тренинги, как найти работу в твоей стране там или в твоем городе. Ну, короче, это классное сообщество, рекомендую. Вот кто смотрит, слушает, кому может быть актуально. Вот, но в Наташа, а пузырь где попасть реально сложно. где оно? Оно в Фейсбуке? Нет, это онлайн-соцсеть, то есть это отдельная соцсеть, она так Отдельное называется. приложение, да? Да, это отдельный сайт, отдельное приложение. То есть ты там регистрируешься, пишешь, откуда ты, в каких-то, ну, как заполняешь Ну, профиль, стандартно. как везде, и пишешь, где ты находишься. И он тебе подтягивает все ивенты, которые есть офлайн и онлайн вокруг тебя. Там есть платная версия, есть бесплатная версия. Если у тебя платная версия, то ты видишь больше мероприятий, ты можешь сам организовывать мероприятия. И вот эти мероприятия, которые они создают, какие-то из них, опять же, платные, какие-то бесплатные мероприятия. Если у тебя есть подписка, то на платные мероприятия ты ходишь бесплатно. Вот. Там классно, там ребята организуют иногда какая-нибудь выставка, приезжает, вот у меня, например, в Германии, в Кёльн, ну, я живу в маленьком городе, у меня нет комьюнити вот этого, ну, то есть у меня нет этого сообщества. Они есть в Эссене возле меня, Дортмунд, Дюссельдорф и Кёльн. И бывает какая-нибудь выставка, приезжает там в Кёльн или в Дюссельдорф, и народ пишет, идем на выставку, и они прям собираются, такие группкой, идут на выставку. Есть те, кто увлекается сайклингом, у нас прям уже отдельная группа там есть. Собираемся, мы в мини-походы на выходные ходим. То есть это реально прикольное сообщество, и ты там указываешь свои интересы, и он тебе автоматически подтягивает встречи по твоим интересам. И онлайн, и офлайн. Вот.
Я думаю, что под записью под этой, если я оставлю, могу ссылку оставить на это Да, комьюнити. будет полезно. Оно прикольно. Для меня Да. точно. Вот. Ну и реально я могу на эту тему говорить бесконечно. Я думаю, надо отдельную тему, действительно. Сейчас мы, Да, мне кажется, да, немножко уже отошли от нашей главной да, сегодня темы по сори. поводу опор. Все окей, это же, собственно, естественный процесс. Мы, кстати, готовимся, но не то чтобы очень сильно, поэтому, ребята, все, что мы говорим, это прям рождается перед вами, и вы можете быть свидетелем вот этого вот действительно прямого эфира. То есть, как вы видите, мы не читаем по сценарию. У нас есть Да. только важные темы, которые мы хотим задеть, и одна из них, опять же, а что делать, если вот прям совсем проблема, и, я не знаю, наверное, нужен какой-то дополнительный человек, который поддержит. Как быть, как выбирать, не знаю, психолога, может, Владимир нам подскажет. Как выбрать в эмиграции психолога? На что надо смотреть? Да, ну вообще на самом деле есть ответ на все эти вопросы, как выбирать человека, который из какой-либо помогающей профессии поможет адаптироваться. Вот с моей точки зрения всегда нужно смотреть на результаты. Если у того человека, кто тебя куда-то ведет, есть уже те результаты, которые тебе нужно получить, то, соответственно, этот человек туда тебя и приведет. А если, ну, как бы бывает такое, что вот я когда только начинал личную практику, там еще в институте, я ходил к психологу, просто что-то там на сайте какого-то человека нашел, но это был человек из такого советского мышления, он там мне рассказывал, допустим, что надо в армию идти, что ну, куда-нибудь сейчас там, не знаю, рубиться, бухал. Вот. Это, конечно, тоже как опыт, но вот если бы у меня был этот инструмент, именно понимание, что хочу ли я жить как этот человек, если бы я изначально этот вопрос себе задавал, то я бы и другого эксперта себе выбрал. Вот, поэтому нужно, первое, понимать, какие задачи хочется реализовать с помощью психолога. То есть адаптироваться на новом месте. Или адаптироваться плюс еще какие-то задачи решить. Или адаптироваться плюс еще как-то реализоваться там в эмиграции. Вот. И под эту задачу конкретную уже искать человека, который уже это сделал. И вот к такому психологу обращаться. Вот от меня такая рекомендация. Спасибо. Но мне кажется, действительно очень важно тоже не затягивать, и если чувствуешь, что сам не справляешься, обязательно обращаться к людям, которые в этом профессионалы, и помни, что ты всегда можешь отказаться и выбрать другого специалиста. Ты как бы не заложник ситуации. Мне кажется, вот это самое главное тоже понимание в эмиграции, что ты не заложник ситуации, что если что, ты можешь поменять страну или город. Потому что у меня вот было такое, например, первое время, что я как будто вот выбрала не тот город, и надо типа что-то поменять, и я чувствовала себя заложником. Мне в этом очень помогло общение как раз-таки и спорт. Ну, то есть у меня так сложилось, наверное, на протяжении всей моей жизни, что если совсем плохо, и я чувствую, что уже не вывожу, я просто беру и делаю для себя какой-то челлендж. Например, там бегаю через день хотя бы, или вот иду на йогу, в том числе на хот-йогу, грубо говоря, йога практически в бане. Для тех, кто не знает, что такое хот-йога. Там просто нереальные какие-то температуры. И ты прям, ну, правда, раскрываешься по-другому. После такого вообще грустно не бывает. Счастлива, что ты вышел оттуда. Да, что ты выжил, что ты можешь попить воды, не знаю, чуть-чуть отдохнуть. Вот, и, соответственно, я понимаю, что вот сейчас, да, что я, прожив уже 2 года в Лос-Анджелесе, могу все равно выбрать, поменять город. Ну, то есть вот у меня есть там планы съездить, посмотреть, как оно в Нью-Йорке. Ну, то есть мне, например, это тоже дает много опор. Опора в том, что я как бы свободно выбирать, что я не заложник места, где я нахожусь, обстоятельств,
И вот из такой позиции даже на тот город, где ты находишься, со всеми его недостатками и недовольствами твоими, ты уже смотришь по-другому. Ты уже такой, блин, а вот тут прикольно, а вот грустно как-то было бы, наверное, уехать, а может присмотреться. Ну, то есть такой идет процесс. Ну, тут вообще, мне кажется, в Лос-Анджелесе просто сама как-то природа так создала эту местность, что ты вот на волнах. Вот ты просто один день все классно, а второй день так, не так все и классно. Надо искать другие способы, чтобы было лучше. Поэтому я уже как-то... Вот поэтому, видимо, мне кажется, лучшее изображение, которое иллюстрирует LA, это серфинг. Я, конечно, не занимаюсь еще пока, но планирую, может быть, когда-нибудь. В Нью-Йорке. Вот. Да, там волны поменьше. Там, кстати, Прикольно. тоже серфят. В Нью-Йорке серфят. Там же есть... Да? Да, конечно. Там же есть много Прикольно. пляжей. Да, да. Это не все знают. А сколько там сезон длится в Нью-Йорке? Там же холодно. Ну, нет, там не прям холодно, нет. Вот тут холодно, это интересный такой момент. У нас тоже сейчас холодно, у нас сейчас плюс 10 по Цельсию. Ну, это, ну, типа, достаточно холодно. Ну да, ночью холодно, а днем будет Ну, 26. то есть ты в такое время, при такой температуре ты ж не посерфишь. Ну, то есть это... Или... Ну, люди серфят в России на Дальнем Востоке, по-моему, если я не ошибаюсь. Есть Илон классный меня фильм, за кстати. тут серфят на виндсерфинге. В Да? общем, я Прикольно. думаю, да, серферы, они везде найдут себе Мне место. казалось, что серфинг это когда тепло, Нет, у них солнце, же теплые песок. гидрокостюмы. Вообще, кстати, Тихий океан холодный всегда. Даже летом, когда жарко, он не Вау. прогревается. Поэтому нет, это заблуждение. Так, ладно. Что по поводу опор, ребята? Расскажите. Да, Я друзья, по потеряла нить, структуре нашей расскажите. беседы, я Да. как раз-таки для того, чтобы вернуть, вот мы рассмотрели вот, управление окружением, да, ну, организацию своего окружения, сообщества и так далее, для того, чтобы вот в таком симбиозе взаимный обмен энергиями осуществлять и то есть, использовать окружение как опору. И, наверное, мы обсудили, да, вот такие инструменты для того, чтобы как это, прокачивать свои энергии, свои опоры, свои ресурсы. А вот хотелось бы, наверное, рассмотреть этот вопрос с позиции такого инструментов, которые помогают как бы генерировать свою энергию. То есть я, допустим, о чем говорю. Вот, допустим, инструмент, о котором я писал на этой неделе в чате, просто банальный сон, о котором многие забывают вот в попытке найти там, какую-то новую опору, какую-то новую задачу решить. И вот эта вся история, часто людям достаточно просто выделить для себя недельку. И это, кстати, не обязательно касается людей, которые там чем-то конкретно заняты или работают где-то. Это может быть просто человек якобы на отдыхе, там, на пенсии или, не знаю, в отпуске каком-то, но проводит это время в постоянной активности. И вот как раз-таки, если есть время, пространство для себя, то можно выделить его на то, чтобы просто ничего не делать. И казалось бы, что это, ну, как бы, о чем речь, что это такое. На самом деле это действительно крутой инструмент, чтобы вот выравнивать свое состояние и вот такое ровное настоящее состояние использовать как раз-таки опору. И я это все говорю к чему? К тому, что, возможно, у нас есть еще чем поделиться со слушателем. Вот какие есть такие инструменты, чтобы выравнивать, нормализовать свое состояние в точку нуля некую приходить, для того, чтобы уже от этого отталкиваться. Сон это реально очень классный, Да, крутой, недооцененный инструмент. Это очень соглашусь. здорово, что ты затронул эту тему. У меня есть, ну вот я могу прям сказать, да, у меня есть проблемы со сном, причем с детства. То есть я всю жизнь плохо сплю, я сплю мало. Так, я помню, что в детстве меня даже какие-то, пытались что-то исследовать, это почему я мало сплю. Я даже ходила в какой-то институт сна. То есть я реально мало сплю, мне тяжело спать много.
И я для себя, например, прям выделяю иногда 1-2 дня, когда я высыпаюсь. Вот, я там пью всякие там успокоительные таблеточки, типа, ну вот я пью ашваганду. То есть это тоже такая травка. Вот, как это, женьшень, корешок, женьшень. Она, по-моему, не Вот. продается, Ашваганда крутая, кстати, в кстати, тема. России. Да? А? Если я не Продается. ошибаюсь, продается? Да, это юридическая тема ашваганда, Да, она работает М. доказано. Тут да. продается тоже, Вот. надо обратить внимание. Вот, мне очень нравится, и прям, то есть это нет какого-то, например, да, как от снотворных там препаратов, какого-то тяжелого эффекта, нет, ты спокойно засыпаешь, спокойно просыпаешься, просто сон более спокойный, вот. И как я могу по себе сказать, да, я замечала, что когда ты высыпаешься, то есть несколько дней прям хорошо поспишь, хотя бы там 7 часов, по 7-8 часов мне тяжело спать. Вот, если я сплю по 8 часов 2 дня подряд, я потом готова горы свернуть. Реально настолько тело более расслабленное, более такое спокойное. Вот. От себя я бы хотела добавить инструмент такой, как ну, спа называется это, да, сейчас массаж, то есть пройти курс массажа. И вот это вот момент, да, когда человек говорит, у меня нет на это времени или у меня нет на это там денег, это прям, на мой взгляд, это про нелюбовь к себе или про какое-то там к себе. То есть это показывает ваше отношение к себе в первую очередь. Выделите время. Его можно выделить, его можно найти. Также можно найти ресурсы на это, да, там финансы. Но зато вы посмотрите, вы будете другим человеком, потому что все наши эмоциональные зажимы, они в нашем теле остаются. То есть при определенных стрессовых ситуациях напрягаются определенные мышцы тела. И когда ты проминаешь эти мышцы физически, да, массажист проминает эти мышцы, у тебя реально эмоционально, психологически у тебя отпускаются какие-то зажимы. То есть ты отпускаешь эту ситуацию из прошлого, ты реально как сеанс к психологу, короче, ты реально отпускаешь какие-то эмоциональные штуки после того, как пройдешь даже один массаж. Я помню, я когда в Турции была, там можно было купить, типа, 1 день в спа. То есть ты приходишь, и в этот 1 день входит тайский массаж, типа, всего тела. Боже, ты под другим человеком через 2 часа выходишь оттуда. Просто выныриваешь из салона. Причем стоило это там, чтобы не соврать, получается 20 баксов. Вот. Ты можешь там Блин, можно находиться вообще сколько комментарий? угодно. То, что мне ты рассказываешь, можно комментарий Да, добавить по конечно. поводу того, что что-то прям так заинтересовало вот эта тема действительно с массажем. Можно же, если нет привязки к конкретному месту жительства, я просто для себя уже стал, как это применить в своей жизни. Можно переехать в какой-нибудь отельчик. Ну, не отель, почему отельчик? Отель, действительно классный отель с этими со спа-салонами уже туда интегрированными, и пожить какое-то время, там, попить и ашваганду, пройти массажики, и можно еще и к психологу, если какая-то задача есть, или к коучу записаться. Это вообще можно Мы должны открыть такой перезагрузка отель. полная. Это бизнес-идея. Это топ. Мы так и сделаем. Сеть по всему Ну, миру. Это на не будущее. зря существует же такое понятие, как ретриты, то есть люди так и делают. Да, да, да. Вот. Это к Да, и массажируем. разговору, да, это к разговору, вот я говорила, что я люблю путешествовать одна. Я прям, когда куда-то еду, ну, с кем-то тоже, как бы это просто отдельный вид путешествий. То есть мне очень нравится иногда поехать куда-то одной. Я реально выделяю прям время на себя. Даже если я работаю, я там говорю, что я буду работать после обеда. Я прям утро выделяю для себя. Иду, плаваю в бассейне, медитирую. Я очень люблю там сесть вот так где-нибудь на террасе, накрыть стол, час сидеть, даже ничего не есть, просто вот чтобы красиво было. Я очень люблю красивую посуду. Вот у меня кружечка такая. Тащусь, короче. Вот. И можно даже в своем же городе поехать, если нет возможности путешествовать, поехать реально в отель, в спа где-то, уединиться и побыть с собой. Потому что даже если тебе кажется, что мне не нужно там... Очень многие люди, кстати, боятся побыть наедине с собой. Это тоже вопрос такой к страху, наверное, посмотреть вокруг себя. Да? Вот.
Но это очень полезная практика, вот такое одиночество. Если нет возможности на неделю, может быть, на один хотя бы день, просто посвятить себе. Спа, массаж. Если есть возможность сходить к психологу, то психолог, там как-то поговорить, выговориться, или там коучинг прописать. Мне, кстати, одна из таких тоже штук — это дневник благодарности. Вот. Такая тоже опора, когда я как-то уже рассказывала об этом, когда ты каждое утро пишешь, что хорошего. Сейчас, подожди, как правильно? Каждое утро ты пишешь, за что ты благодарен этому дню, и пишешь установку на день. Минимум 3 пункта надо написать, за что ты благодарен. Причем это могут быть самые маленькие мелочи. Это для того, чтобы научиться держать фокус на мелочах. Там, за чашку кофе с утра, за тишину там этого утра, за солнце, которое светит в окно, за то, что у меня есть дети, у меня есть семья, за то, что у меня есть родные и близкие, которые меня любят, за моих друзей, за то, что, там, я не знаю, у меня 2 высших образования, за то, что я такой молодец, выучил иностранный язык. И ты каждый день, такой челлендж себе прям поставить, каждый день писать, каждое утро, за что ты благодарен этому дню и себе. Вот. Не знаю, за то, что я открыл крутую компанию, за то, что у меня оборот там, не знаю, 3 миллиона в год, в месяц. Ну, то есть вот прям за все. Или там за то, что там мне повысили заработную плату, можно быть благодарным. За то, что я нахожусь вот там в Вене, например, да, сейчас прям в самом центре. Это классно. Вот. И установку на день. Установка на день тоже может звучать, там, я не знаю, от даже не установка на день, а установка, вот так правильно. Установка может звучать как: сегодняшний день я проведу в максимально хорошем настроении, до я переехала жить в Америку. Вот такая может быть установка на день. И тебе периодически нужно там в течение дня ее себе напоминать. Можно также там на заставку на телефоне поставить. А вечером ты пишешь список, что было хорошего за день. Вот. То есть, что было хорошего за день, и что хорошего я сделала за день, сделал или сделала за день для других. Вот. То есть с утра 2 пункта и вечером. Ну, как бы 2 момента. И вот такой дневник ежедневно, если вести. Потом ты сравниваешь, что было там, не знаю, вот я начала проходить такой челлендж, это был 21 день, такой дневник. Ты смотришь, что ты писал 21 день назад, и что ты пишешь сейчас, ты просто офигеваешь от того, как легко твой мозг начинает ежедневно искать, за что ты благодарен. Ты реально качаешь мышцу благодарности, это так классно. Вот, то есть я вот таким образом поняла, что я благодарна таким мелочам, таким... Я благодарна за то, что я делаю маникюр, и мои ногти выглядят, ну, там, типа, красиво. То есть каких-то таких мелочей. И опять же, когда ты каждое утро так себя настраиваешь, это настрой на весь день. А представь, если у тебя такой настрой каждый божий день, ты делаешь себе такой настрой, то это входит в привычку, и ты постоянно в таком настроении. Вот. Короче, классно. Вот это тоже одна из таких, ну, поддерживающих практик ресурсных. Если это ввести в привычку, в рутину, то, собственно, это уже встраивается, короче, в твой мозг. То есть это уже потом неотделимо от тебя. Вот. У меня-то возникла идея, мы об этом не говорили, как об опоре, но вот я тут продолжение про мою историю про BMW X1. Кто не понял, о Да. чем я, посмотрите просто первый эфир у нас на YouTube-канале, который мы запустили. И, собственно, каждый наш прямой эфир будет там выложен. Так что, если кто-то пропустил, всегда можно зайти. Ссылочка будет в группе, правильно я понимаю? Или она уже у нас Да. там есть? Нет еще, да? Будет позже. Нет. И, в общем, подписывайтесь. Там будет много всего интересного. Не только прямые эфиры, но и также проект Наташа, про который вы еще не знаете. Узнаете как раз там. Интрига. Я, короче, о чем подумала. Вот у меня, например, было первых 2 урока вождения. Я сидела за рулем автомобиля в свои там 20 лет однажды. Я поняла, что я, в принципе, справлюсь тогда, но что-то вот ручное управление у автомобиля – это точно не мое.
3 педали, типа, это слишком много, нога путается. Точнее, ноги там 2 ты управляешь, да, при Как ручном. придумал, у человека две ноги. Да, я и говорю, да, 2, но, тем не менее, у меня путались ноги. И, собственно, еще синхронизировать это все с этим рычагом. В общем, мне было сложно, у меня не получилось, можно так сказать, и я отложила. Вот прошло практически 15 лет, и я решила, что надо, потому что, собственно, здесь красиво, и до многих мест просто не доехать никак без машины. Пока мы еще не в Нью-Йорке, а в Лос-Анджелесе надо воспользоваться, собственно, моментом. И это так зарядило, эти уроки дали столько сил. Прям после первого мне хотелось со всеми делиться. Мне кажется, я каждому просто человеку, с кем вот я хотела этой энергией поделиться, написала, рассказала и получила взамен тоже много энергии. Люди мне говорили, ты молодец, вообще супер круто. И у меня получилось, то есть я села за автоматическую коробку, и все получилось с первого раза. Я с первого раза развернулась, с первого раза проехала, вписалась в поворот ровно. Это просто магия. На втором уроке то есть после первого я подумала, это случайность, возможно, просто так сложились обстоятельства. На втором уроке у меня получилось уже прямо выехать в поток 4-полосный, перестроиться, развернуться, не сбить ни одного пешехода и, более того, заметить того пешехода, которого не заметил мой инструктор. Ну, конечно, где-то я там еще ошибалась, там перекручивала руль, он там подруливал мне, мой прекрасный инструктор Евгений. И, соответственно, если кто-то в Лос-Анджелесе, и ему нужен контакт хорошего инструктора, ко мне. У меня есть такой товарищ. Вот. И, соответственно, я просто столько... Вот завтра у меня опять урок, и я прям уже его с нетерпением жду. То есть просто освоить новый навык какой-то, это уже супер прям источник энергии. Вот просто вот... Да. А самое прикольное, что я всегда мечтала водить машину, то есть я помню себя в детстве, меня ничего не интересовало, кроме машинок, у меня там были какие-то, не знаю, наклейки, турбо, у всех были, ну, то есть я на самом деле была таким автолюбителем, и вот это все было отложено, где-то там копилось, и оказывается, чтобы зарядиться, нужно просто было взять маленькую лопатку и откопать этот клад, и сказать, не бойся, все получится. Угу. Ну, естественно, заплатить инструктору. Кстати говоря, я не знала об этом, но прочитала совсем недавно, что, оказывается, обучение тоже является ресурсом, ну, типа, поддерживающей штукой. То есть, когда вот я, например, учусь всю жизнь, я вечный студент, возможно, даже где-то перебор, но я постоянно хожу на какие-то курсы, на какие-то тренинги, занимаюсь самообразованием, смотрю какие-то онлайн-уроки, скачиваю какие-нибудь там серии уроков, просматриваю на всякие интересующие меня темы, то есть я учусь постоянно. И я недавно, когда вот мы сделали недавно, на этой неделе, собственно, когда мы решили запустить тему именно опоры и ресурсы, я выяснила, что, оказывается, обучение как таковое является тоже одним из, ну, типа, одним из способов, типа, поддерживать себя в ресурсе. Это очень... Я тогда была поражена. То есть привычка постоянно проходить какие-то самообучения и курсы, они тебя заряжают и поддерживают. Никто не говорит, что обязательно доходить их до конца. Если тебе не нравится, ты можешь бросить. Но сам факт получения новой информации, ты чувствуешь себя, оказывается, таким классным, потому что получаешь новое что-то, узнаешь что-то новое, качаешь свой навык, и плюс ты опять же попадаешь в новое комьюнити. То есть, когда ты начинаешь ходить на какое-нибудь обучение, особенно если это офлайн обучение, ты снова попадаешь в новый круг людей, которые интересуются тем же самым. И это так прикольно. Вот, я вот говорю, я не знала этого. Но когда готовились, ну, я готовилась к эфиру, читала там, что такое, как это правильно сформулировать, что такое опоры и так далее, и там, какие бывают вообще, там, гуглила необычные опоры там или необычные ресурсы, вот, и инструменты, и выяснила, что обучение туда относится, так что это очень круто, видишь, ты бессознательно, ну, типа, не знала, да. Я больше тебе к... скажу, даже больше скажу, я бессознательно тоже прохожу все время какие-то курсы, не всегда дохожу до конца. Некоторые прохожу, например, из последнего на UX-дизайнера я закончила курсы Гугла. Пока я еще так стесняюсь, типа, как-то себя заявлять как UX-дизайнер, я, конечно, там немного скипнула моменты, где нужно было портфолио собрать, и у меня
есть проблемка. Но в целом я, кстати, делала честно все задания. В какой-то момент просто я поняла, что, в общем, сложно. И были свои какие-то там сопутствующие в жизни изменения. Я тогда как раз-таки, закончила работать в Кинопоиске в тот момент, поняла, что что-то надо менять. Я думаю, что я еще продолжу. В любом случае, может быть, я не стану UX-дизайнером, а может, стану, но у меня есть суперзнания, которые полезны, в принципе, в любой области, если ты работаешь с визуальным, там, как сделать удобно для пользователя. В общем, я рекомендую выбрать какой-то курс, какой-то свой интерес, и найти курсы бесплатных очень много, прям попробовать вписаться в это и посмотреть, что ты чувствуешь. Мне кажется, всегда важно обращать внимание, что ты чувствуешь, что тебе это дает. Если, конечно, скучно, и ты думаешь, такой, нет, что-то не мое, надо бросать и дальше идти. И мне кажется, это окей. Нас еще в системе школьного образования, которой все мы с вами коснулись, мне кажется, за это ругали. То, что типа, не довел до конца, не довел типа начатое, что-то там, зачем ты это там берешься изучать, если ты вот историю хорошо еще не знаешь. География типа будет в следующем классе. А вот, все, наверное, помнят это состояние, когда там, вот я помню, я ждала, когда уже химия будет. Я там была, по-моему, она с 8 класса у нас вроде бы была, если я ничего не путаю. И я прям хотела. То есть мне, кстати, напоминание, что мне пора спать. Это про сон. У меня проблема, кстати, обратная. Я, наоборот, трудно засыпаю и много-много сплю. Так что мне было бы очень тоже интересно от Володи медитация. Не только доброе утро, но и спокойной ночи. То есть как засыпать, как... Медитация, объединить сразу две темы, и от тебя и от Наташи, что можно тему вот этого доброго утра как раз-таки сделать. Интересно, как зрители наши считают, потому что можно прям поучаствовать в создании нашей общей всей медитации. Упаковать вот эту практику благодарности в утреннюю медитацию. Чтобы человек не просто на логическом уровне это все искал, а еще с возможностью у себя в подсознании это отпечатать в виде образов. Поэтому у меня в эту сторону стала мысль развиваться. И раз у тебя напоминание, что пора спать, возможно, тогда к следующему блоку нашей беседы будем двигаться. У меня предложение такое. Все хорошо, естественно, я не усну во время прямого эфира, не уйду и не пойду спать, не переживайте. У меня предложение рассмотреть со стороны ресурсы, особенно, наверное, на новом месте, это часто понятно. Что обычно нам навязано считать за опоры, это, например, алкоголь, сигареты, токсичная окружающая среда, которая, идеологически, сейчас не будем, наверное, причины всякие политические, но кто понял, тот поймет, как говорится. И интересно с этой стороны, какие можно подсветить такие деструктивные опоры, или как это сформулировать? Я такую тему предлагаю. Ложные опоры. Я скажу это так, ложные. Я могу рассказать такую, наверное, это будет типа личный опыт. Случай из личной практики. Мы как-то, когда в Турцию приехала, да, тогда прям была волна эмиграции активная, и у нас много было активных людей, типа меня, и было очень много разных встреч. И классно, что у нас в комьюнити тогда, я жила вообще в маленьком городке, это он называл, на карте он прям деревней называется. У нас ребята начали открывать всякие кружки по интересам. То есть хобби — это офигенная тоже опора. Немножко, да, к предыдущей теме я так издалека начала. То есть мы начали тогда открывать клубы по интересам. Я же говорю, мы тогда покерный клуб открыли, ребята открывали клуб мафии, клуб баскетбола у нас был, то есть спортклубы тоже были, и кто-то даже договорился с местным теннисным кортом, теннисный клуб открыли. Очень много всяких клубов, и мы тогда открывали клуб арт-терапии, то есть мы проводили занятия по арт-терапии, нейрографики и так далее, и был реально запрос от людей, как держать себя в ресурсе. То есть мы проводили такую большую практику про ресурсы. Мы не давали какие-то инструменты, инструмент был один, это была нейрографика, арт-терапия.
И надо было, то есть такое домашнее задание было перед практикой, у нас была там дата назначена, за неделю до этого я сказала, ребят, надо наблюдать за собой неделю и выписывать, что вас заставляет улыбаться, что поднимает вам настроение, вообще абсолютно все, от чего вы кайфуете, от чего вы получаете энергию, то есть вот все мелочи, все моменты, что с вами как бы, что вас мотивирует, надо выписывать. И потом мы уже дальше, когда люди пришли с подготовленным списком, мы уже дальше с этим работали. И было несколько человек, которые вот прописали, в частности, алкоголь. Там был алкоголь, там же был, туда же типа было написано там вечеринки, тусовки с друзьями, или там какие-то вылазки, там отпуск было написано, там типа отпуск в отеле, там что-то all-inclusive. И вот тусовки и алкоголь, и какие-то вот такие вот, ну, не знаю, наркотики. Я считаю, что это деструктивные опоры, потому что алкоголь, например, является депрессантом. И он дает тебе в моменте ощущение счастья, потому что он расслабляет тело, он расслабляет мышцы, но при этом после действия алкоголя, ну, то есть при этом он блокирует, во-первых, нейроны мозга, он токсичен, то есть он, попадая в кровь, распадается у тебя, даже если у тебя маленькая доза, он распадается и выводится печенью из организма. То есть если бы это было полезно, наверное, организм бы это не выводил. Вот. И то есть в моменте он дает тебе ощущение счастья и радости, но после этого ты чувствуешь, ну, как бы ты падаешь вот в эту дофаминовую яму, да, получается. То есть ты свой организм разрушаешь. Таких вещей, такие вещи, точнее, да, я бы рекомендовала исключить. То есть вот этот список, который вы пишете, проанализировать, и когда попадает, ну, что-то попадается вот такое, проанализировать, что ты под этим имеешь в виду. Точно так же тусовка с друзьями. Ты когда с ними встречаешься, это очень классно, ты радостный в моменте, но когда ты приходишь после дискотеки домой, ты истощен. Ты энергию там выплескиваешь. И вот этот момент важный, что как бы если, например, это у тебя там куча негатива скопилась, ты идешь на, там, не знаю, на танцы, выплескиваешь негативную энергию, но это не является опорой, это не является ресурсным действием, потому что ты отдаешь. Вот. Я бы Если, ну, поспорила с тобой. Мгм. Ну, В танцы, чем? мне кажется, танцам рознь. Соответственно, понятное дело, наверное, ты больше, ну, как я правильно понимаю, говоришь о том, если ты там и выпиваешь, и, я не знаю, и отрываешься, не знаю, по полной. Ну, то есть, короче, я бы сказала так. Это действительно очень плохо и разрушающе, но скорее, если это дискотека без алкоголя, я думаю, это тоже может быть отличный заряд. Все зависит от типа личности. Возможно, для нас с тобой дискотека не самый лучший заряд, но я уверена, есть люди, для которых прям без дискотек они жить не могут, и это окей. Ну а про алкоголь я скажу так, что да, безусловно, согласна во всем, но иногда хочется какого-нибудь вкусного вина, не знаю, иногда хочется какого-нибудь вкусного пива. Я думаю, что если ты умеешь обращаться, конечно, с алкоголем, и есть такая потребность, и если ты точно в себе уверен, что это будет бокал пива, а не два, ну, раз, не знаю, в месяц можно себе позволить, я думаю. То есть тут тоже такой момент, что, как вот я это вижу, ты должен, если ты идешь на такую опасную дорожку, ты должен понимать, зачем ты это делаешь, что это тебе даст, и не отнимет ли это у тебя что-то. Вот как-то так. Но это, наверное, типа продвинутый уровень. И вообще точно не подходит для тех, у кого зависимости разные. Вот я так это Ну, вижу. я вижу это иначе, если это разговор про то, что... То есть, на мой взгляд, вот эта романтизация бокальчика вкусного вина — это маркетинг. Это мое мнение. Я не говорю, что я не говорю, что я так не делаю. У меня тоже есть ритуал. Такой бывает, например, особенно, когда у меня очень напряженная неделя, я могу прям взять на выходные
там устроить себе, как я люблю, свечечки поставить, да, там типа вот я накрываю себе стол, делаю такую романтичную атмосферу, там одна или там с партнером, мы можем сесть, выпить вина, тра-та-та, но я понимаю, что все то, что я делаю, это то, что вот, ну, вот это накрываю, все вот эту вот обстановочку делаю, что на самом деле это картинка из фильма. Это картинка из фильма или картинка из рекламы, которую мне с детства навязывали, и это, ну, и то есть, как бы, что для меня в моем мозгу это выглядит следующим образом. Это ритуал, когда я сижу и пью яд. Вот. Это ритуал, когда я сижу и пью яд. А можно Ребенок. добавлю? Тут прям вообще офигенно вот именно про механизм. Причем нам, когда это внушение встраивают, вот это очень офигенное замечание, что вот это осознание, что я сижу и пью яд. И психике нужно где-то в подсознании, если на логике это не развернуто, потому что на логике развернуто, что вот фильмы, ну, типа вот смотрите, прикольно, тусы там пьем и так далее. А психике нужно понять, а что я себя убиваю? И тогда начинаются выстраиваться паттерны жизненные через дополнительную такую призму, что жизнь страдания, это как раз-таки вот в тему, что алкоголь депрессант, что вот везде фокус смещается на негатив, на отрицательные моменты, и уже как бы есть за что себя убивать. Так что это, ну, это все, вот эти зависимости, они очень хитро работают, и вот раз уж я взял на себя слово, то как вот все эти маркетинговые манипуляции, которые основаны как раз-таки на НЛП, а НЛП это раздробить сознание, запутать и типа картинку внушить, и человек тогда не логикой пользуется, а образами. Дополнить предложение, которое ты предложила, выписать все опоры, то, что ты считаешь опорами, и вообще без критики. Просто взять на бумажку все выписать. Алкоголь, это йога, все. И потом бескомпромиссно поставить плюсик или минусик. Пообещать себе сначала, что я себе врать не буду, когда выполняю это упражнение. И поставить плюсик или минусик без компромиссов. То есть вот алкоголь это плюс или минус. И вот для себя, для своего организма. И проставить плюс-минус. И тогда психике уже будет на уровне подсознания после этого упражнения понятно. Не будет вот этого, как бы спора с самим собой не будет. То есть если для твоих задач это плюс, если, ну, допустим, те, кто много там бухают, у них какие-нибудь стрессовые работы, там какой-нибудь, я не знаю, там моряк, в каком дизельном там этом помещении, да, там, ну, наверное, для них это плюс алкоголь. Ну, хотя тоже спорно. То есть, Ну, я могу сказать, вот ты работаешь, когда в кино, у тебя смена 16 часов, плюс еще час в одну сторону ты едешь, да, там, по пробкам, плюс час в другую. То есть 18 часов, у тебя есть 4 часа поспать. Ты просто приезжаешь домой, тебе нужно вырубиться вот так. Ты выпиваешь 100 грамм водки там или какого-то крепкого алкоголя, вырубаешься, просыпаешься, и тогда, ну, как бы, у тебя... Ну, то есть вот, когда ты живешь в таком ритме, это, ну, наверное, оправдано, если можно так выразиться, да, Вот, и оправдать у это. тебя вот, видишь, но ты бы, если бы прописала, ты бы поставила же, ну, мне кажется, вот, минус Минус, алкоголь, даже находясь да. там, даже будучи в том сценарии, где киношник и так далее. И вот, я про это, что... И если ты это упражнение сделала, все, у тебя уже по-другому психика будет, ты уже будешь искать способы. Вот. Так, Опять же, может быть, есть, тогда сферу поменять и так далее. опять же, есть такой момент, что есть такие ритуалы, типа дегустация вин, да. Есть такая штука, ну, это, наверное, я не знаю, пока что я не видела, не замечала, точнее, этого в западной культуре, но в нашей культуре есть такая тема, что ты, когда заключаешь какой-нибудь контракт, или чтобы завести партнерские, по крайней мере, там, в кинобизнесе, в телевизионном бизнесе, типа народ собирается и бухает. То есть часто проект заканчивается, есть там шапка, да, в конце проекта. Все собираются и бухают, отмечают. И как бы вот такие вот, ну, то есть нетворкинг, который мы заслужили постсоветского пространства. Ну, я просто по Оно не, себе могу сказать, тоже, оно не только постсоветского пространства, оно, в принципе, по планете вот эта тема с вот, вот. алкоголем То есть понятно, что влияет. вот такие штуки, они работают, потому что люди, выпивая алкоголь, расслабляются, им проще коммуницировать, они как-то более свободно себя чувствуют. То есть сказать, например, про себя, да, что я вообще это ну, типа, нет.
я так не могу, потому что это тоже как инструмент такой, но нужно понимать, что если мы говорим, инструмент коммуникации, но если мы говорим про ресурсы и про поддержку себя, то к ресурсам это не относится. Вот. То есть нужно понимать, что не то, чтобы ты должен исключить там, или там я, например, не топлю за то, чтобы исключить это из жизни полностью. Я считаю, что вот эти ритуалы, про которые Алена говорит, там, выпить баночку пива классного, вкусного, как бы они имеют место быть, ты можешь их не исключать, но ты должен понимать, что это не ресурсное действие, это не то, что приносит тебе ресурс. Вот. Это guilty pleasure, или как это там называется, про еду вредно? Guilty pleasure. Yes. Да. Вот. Еще такой момент, вот для себя в какой-то, я не помню, откуда у меня эта мысль возникла. Возможно, я увидела это, Володь, у тебя на YouTube-канале когда-то, когда ты начал вести поначалу, ты такую мысль выразил, что когда ребенок рождается, вот ты родился, тебе дают водку попробовать или вино, ты кривишься. Даже если это супер дорогое какое-то вкусное вино, ты такой, фу. Я так любила пивко в детстве. Что? Пивко любила, просила все время пенку. А ты не помнишь вот первый момент, когда вот первый момент алкоголь употребила? Вот, допустим, я четко Да мне помню, просто что... запах нравился, пиво. А вот водка полный Интересно. отстой, вино полный отстой. Мне прям хотелось, мне, видимо, пивных дрожжей не хватало. Тут еще важно, если у вас дети, следите, чтобы ему хватало всех элементов. Ну, кстати, да. Чтобы не тянуло к пиву. Пивозавры молодые. Вот. То есть ты в детстве кривишься, и потом постепенно к подростковому возрасту, получая информацию из интернета, благодаря грамотной работе маркетологов и НЛПшников, ты где-нибудь к 10 годам получаешь понимание, что алкоголь — это прикольно. Что есть какие-то смешные ролики, где люди дестроят себя и что-то вокруг благодаря алкоголю, где люди кайфуют благодаря алкоголю. Смотришь кино, где люди, типа, там, очень богатый чувак едет пьяный на тачке, ну, типа, вот прям самый базис тебе показывают. Мы против просто. такого, если что. Мы в коем Вот. случае не за. Да, в какой-то момент ты просто себе такой чик-чик-чик-чик-чик-чик, и вроде бы ты даже этот алкоголь никогда не пробовал, но у тебя есть образ того, что это круто. Такая же история там когда-то Да. была с курением. Да, сейчас там типа запретили курить и пить, ну, типа в эфирах. Но на самом деле из этого тоже сделали такой маркетинговый ход. Ну да, я согласна. Запрет — это не Запрещение. всегда решение, да. В общем, Вот. думайте своей головой сами, но помните о том, что лучше не пить, не курить и вести ЗОЖ, короче, рулит. ЗОЖ, пацаны. И мясо кушайте тоже в дозировке, правильно? Нет, ну Все нужно серьезно. кушать в правильной дозировке. Все хорошо в меру. Я помню, мы когда готовили тоже этот эфир, мы обсуждали такую штуку, как зверобой. Я помню, что ты, Алена, сказала, что ты... Я на зверобое, да. Это Вот, единственная моя травка. Единственная травка, которую я... Вот он. Я хотела показать. Вот Да, так он выглядит просто как за границей, да? Это, собственно, идти. Вот. Ага. Слушай, прикольно. Подожди, я скриншот сделаю. Да. Ага. А я слышал рекомендации прям покупать траву саму и, короче, что-то отваривать, и прям такие... С травой я бы была бы, наверное, поосторожнее. Тут все-таки такое дело. Тут уже как бы у тебя дозировка, да, там соблюдена в БАДе. И это действительно поднимает настроение. Вот прям на самом деле. Просто вот ты такой просыпаешься, грустненько, а потом вот это вот выпиваешь, через 2 часа ты веселей, когда всосется в кровь. Правда? Класс. Вы, кстати, я когда в Германию переехала, там, в Германии, ну да, потому что я не в Германии сейчас, очень экологически чистые леса. И немцы не собирают никаких, вообще они не едят ягоды с деревьев, только покупают в магазинах. В Европе вообще нет вот это, там грибы никто не собирает, ягоды, там, даже у тебя в саду, например, растет черешня, к примеру, они ее не собирают.
дерево — это дерево, если я хочу черешню, я иду в магазин, покупаю. Тут то же Вот. самое. И, ну да, это, видимо, какая-то тоже западная история. Вот. И прикольно то, что я когда только приехала, у меня соседка была, которая разбирается в травах. И мы с ней ходили собирать всякие травы. Вот. Кстати, вот ашваганду она мне порекомендовала. Вика, привет, если ты вдруг посмотришь этот эфир. Вряд ли, конечно, но мало ли. Вот. Эм, И мы с ней собирали травы, реально, благодаря современным технологиям, там, GPT-чату, ты можешь просто сфоткать эту траву, отправить в GPT-чат, запросить, что это и для чего. Вот, и я помню, я тогда прям увлеклась. Это было э, лето, да, это было летом. Я прям насушила столько всяких прикольных травок. Я просто не называю названия, потому что я их просто, ну, не помню. Но у нас прям с ней было там такой месяц, наверное, начало августа, конец июля. Мы собирали очень много всяких трав. И когда ты прям вот пропиваешь курсом, но опять же, лучше погуглить предварительно. Плюс она уже этим занималась до этого, я как-то ей доверилась. Но был прикольный эффект. Вплоть до того, что я прям почувствовала, у меня даже волосы стали лучше расти. То есть я прям оздоровила свой организм полностью. Ну, не полностью, но очень многие вещи благодаря вот этим травкам почистились. Причем из-за того, что там все это чистое, натуральное, ты там не проходила химобработку через фармацевтические компании, ты прям как там всякие фермерские эти говорят, с фермы типа на полку, с полки на стол, то так и тут с леса на газетку, с газетки в чайник, с чайника в организм. Вот. Прям классная такая. Это, кстати, вот у человека, который вот у Вики, да, с которым мы это делали, у нее это хобби. То есть вот она прям любит всякие травки сушить, она там на зиму это все там как-то засушивает, и весь год ну, ей нравится. Вот классное тоже одно из хобби, если кому-то вот вдруг, да, так человек думает, а что такое вообще хобби? Многие думают, что хобби это там, ну, не знаю, там спорт, э, что там нам еще в детстве рассказывают про хобби. То есть хобби на самом деле могут быть самые разные. Коллекционирование, вот. Вот собирать травку тоже хобби, клуб по интересам. Я бы тут немножко добавила, какую именно травку. Ладно, Это, в знаешь, Европе легально все это, я проблем не вижу. в Калифорнии тоже. Тут, кстати, автоматы на улицах стоят, просто идешь по улице, стоят автоматы, кидаешь денежку, тебе выпадает. Ну вот, к чему все Видимо. и привело. Чего Ну и следовало ожидать. к чему привело? К тому, что нет наркоманов, валяющихся на улице, ничего такого, ну, все прилично. Ну, не везде, не Ни к чему не везде. привело. А, Где-то и остались. ну это твоя И, боль, кстати, дорогая. интересно, это вот в тему того, что это все инструменты. То есть даже где это легально и вот непонятно, плохо это или хорошо, люди наверняка находятся, те, кто использует это для того, чтобы как инструмент, как ресурс, а кто-то просто убивается, и, ну, вот в прямом смысле, и все, и разрушает себя. Так что тут Тут, э, да, в тему нашего вообще сообщества, ради чего мы все это транслируем, осознанность, друзья, зрители и враги, все, короче. Осознанность – это наше все. Вот, через Ответственность. себя все это оценивать, ответственность, да. Так что вот так. и любой инструмент может тебе навредить, а может стать поддерживающей опорой, источником энергии. На самом деле даже общение. Можно потерять себя в этом, потерять энергию и думать, что у тебя есть знакомые, есть друзья, но они тебя не будут наполнять, а будут тебя отнимать. Это вот тоже про осознанность. Если ты неосознанно там как-то их выбираешь, они могут тебя использовать, манипулировать. Ну, в общем, я думаю, что когда ты знаешь себя, медитируешь, общаешься с собой, то ты не допустишь такого, чтобы такие люди, да, были. Ты, скорее всего, мимо пройдешь. Ну, это такие созависимые отношения, да, больше, наверное, про это, в эту сторону я направляюсь. Это уже тоже отдельная тема для разговора. И также про чай, я не знаю, можно просто, не знаю, вот пить очень какой-нибудь крепкий чай и посадить себе там почки. А можно грамотно развести его водой и получить пользу. Также с травой в лесу можно там, не знаю, тоже ее перепить. В общем-то, даже лечебные Да, травы, конечно. да, безусловно, имеют... Например, я помню, у меня был такой опыт. Пустырник, по-моему, я покупала в
чтобы успокаиваться в траве в Москве еще. И у меня, короче, это сильно разжижает кровь. Были последствия негативные, я перепила. Что еще? И, соответственно, также про йогу. Понимаете, вы если пойдете в ход в йогу, просто голодные, не попившие воды, я не знаю, неподготовленные, там можно просто отбросить, соответственно. Пойди на йогу, начни пытаться делать какие-то позы, которые тебе не под силу, и тело там сопротивляется, ты можешь просто растянуть все и, не знаю, там месяц хромать. Все важно делать в меру, осознанно, осторожно, постепенно. Не пытаться быть там самым крутым, самым классным, не знаю, там в йога-студии. Просто будь собой. Поэтому всегда говорят, там, прислушайся к себе, делай в меру своих... Хочешь вообще, не знаю, в позе ребенка полежи. Это очень важно. Чувствовать себя, понимать. И я думаю, если ты с собой общаешься, ты обязательно найдешь правильную опору. Если ты умеешь задавать правильные вопросы себе и прислушиваться, что организм отвечает. Потому что у нас всегда, особенно медитация, мне кажется, чем и хороша, что есть время, когда вот эти вот как бы невозможно все равно всех мыслей избежать, да, какие-то приходят во время медитации. И иногда вот мне, например, приходят какие-то правильные, которые меня наводят на правильный путь, куда мне пойти, куда мне посмотреть, в какую сторону. Вплоть даже до того, не знаю, кому написать, с кем сейчас пообщаться, с кем хочется, там, с кем я давно не списываюсь. Почему нет? Главное быть внимательным к себе, и тогда все будет. Кстати, про осознанность, пока вот эту тему мы развиваем, почему-то захотелось добавить, что у нас сейчас принято рассматривать осознанность как что-то сложное. Вот поиск себя надо найти, для этого надо зайти посмотреть какое-нибудь видео, где тебе расскажут, где же ты, посмотреть там что-то применить, съесть, какой-нибудь сальто какое-то сделать, как-то там в какую-то позицию правильно зафиксироваться. Хотя, ну, на мой взгляд, если сторону медали повернуть, то осознанность – это вообще суперсила. Это возможность ничего не делать, все, и выбирать. То, что у тебя уже есть по дефолту. И ее даже ну, как бы, по сути, это даже развивать не надо. Это у тебя уже есть. И это клево. Ну, это да, Вот. оно Потом есть, но иногда такой... ведь много шума, да, какого-то. Вот, наверное, самый главный вопрос у людей, которые не чувствуют в себе вот этого, а как этот шум там убрать? То есть эти слои снять, которые тебе мешают докопаться. Вот такой вопрос. Он и от меня, и, мне кажется, и от зрителей тоже. ну, Я хотела знать, если ты как... Я, наверное, да, отвечу тогда на этот вопрос. говори, да. Потому что сразу как раз-таки и порекомендовать, что существуют разные методы и вот перехода в осознанность. Можно там годами пытаться помочь самому себе, там писать, вести дневники, проходить, как бы использовать там ютубчик в виде проводника какого-нибудь там эксперта и так далее. Но все-таки эта история такая длительная, потому что ну, это как бы контакт с чем-то неживым получается. То есть само это не всегда прикольно. Ну, самопомощь, вот эти все истории. Можно медитировать, то есть использовать практики, да, йоги, которые там существуют действительно, или там есть про осознанность, как-то есть, вот есть направление йоги, это именно практики, а есть забыл, как называется, Адвайта, по-моему. Это типа вот про медитации на пустоту. Типа сел и просто присутствуешь сейчас. Но это тоже про вот что-то какое-то, что-то напряжение, что-то сделать надо. Хотя ты уже в состоянии осознанности всегда 100% времени. Но когда вот этот есть фильтр, о котором Алена сказала, что нас рождают уже в такую социокультурную ситуацию, где нам нагружают маркетинга, реклам, задач. Это не хорошо или плохо, и неплохо, это просто так. И вот как раз-таки в моей терапии я за 8 сеансов помогаю людям вот эти все слои прям нафиг просто снести. То есть все вот эти слои прям через тело. Так что это третий вариант. То есть обратиться к специалисту, который, во-первых, даст гарантию под результат,
Это значит, человек понимает, о чем говорит, если человек дает гарантию. И предоставляет вариант бесплатных консультаций, то есть ознакомительного вообще диалога, а не желание побыстрее денег получить или еще что-то там от человека. Вот, так что есть 3 инструмента, как в эту осознанность выходить. Это проверенные годами практики самопомощи, это вот туда йога, аюрведа. Это через проводника. И на ретрит съездите, там за 3 дня вам могут вообще это все подсознание почистить. Там через онлайн-консультации это там 2 месяца, допустим. Вот. Либо такие начальные, наверное, правильно сказать, варианты типа ютубчик, каких-то там экспертов и дневников. Вот. Мне кажется, Хочется добавить, чтобы было понятно, что когда речь идет, да, вот о такой чистке, это не про бесконечные сеансы и рассказывание своей личной жизни. То есть это вообще, эти сеансы выглядят иначе. Там есть цель, ты ставишь себе цель сеанса. Тебе никто не будет лезть в голову и расспрашивать про твое прошлое, там не надо будет никому рассказывать историю своей жизни, и это кстати, вообще про на эту другое. тему могу добавить тоже, прям что-то откликается. Ко мне приходило там на первых порах, вот когда я как раз-таки гипноз стал практиковать, где вот этого всего психоанализа нету. И типа ведем диагностику, ну, там у человека сопротивление было определенное, мне такие говорят, это что психоанализ, это что психоанализ, то есть у людей уже даже запроса к этому нету, люди устали вот это вот прокручивать, вот это бесконечно, люди уже результатов хотят. Вот. Не, ну От для себя. кого-то надо. Есть, мне кажется, типы личности, там, типа, ну это опять же, окей, это я не специалист в этом, да, но я знаю людей, которым прикольно ходить на терапию. То есть они прям ходят на терапию, терапия ради терапии, то есть чтобы их кто-то послушал. Вот. Я думаю, что... Ну и это тоже не впустую, да, уходит. Это нормальная история. Для кого-то это тоже выход. То есть человек таким образом находит поддержку в этом, да. То есть если ты ходишь на терапию регулярно раз в неделю, это один из ритуалов поддерживающих, которые тоже являются ресурсами. Вот. Но это разные вещи. То есть я просто хотела обозначить, что это разные вещи. Вот. Я хотела немножко добавить такую штуку. В последнее время я часто начала встречать в сети такую штуку, как занятие даже не йогой, а осанкой. Вот у меня вот этот 15-минутный ролик, йога, который я делаю, это типа йога для осанки. То есть там это так прикольно в том смысле, что там нет каких-то очень тяжелых силовых упражнений. Просто там упражнения заключаются в том, что ты просто становишься в какие-то позы, которые тебе кажутся простыми очень, очень простыми, не напряжными, но они там все равно идут, конечно, по нарастающей, чуть-чуть какие-то упражнения есть, типа там приседания, да, еще какие-то. Но вот в данном, ну, в моем случае, да, там, типа, тебе даже диктор, который там твой тренер, говорит, если у вас там не получается так, ну, там, типа, низко присесть, ничего страшного, делай как можешь. И вот это вот занятие осанкой, для себя я заметила, что когда я начала этим заниматься, я действительно, во-первых, у меня исправилась осанка, то есть я стала более ровно ходить, у меня перестала болеть спина, ну, меньше стала болеть спина или перестала совсем. Сейчас только когда я действительно очень долгий период сижу на очень неудобных сидениях. Например, когда у меня был перелет, типа 2 самолета, и потом еще поезд после этого 6-часовой сидячий. Вот после этого у меня все равно болела спина. Вот, но так, как бы, я заметила, что реально боль в спину ушла, хотя занятие не на спину. Так вот, и когда у тебя расправляется осанка, ты начинаешь себя, у тебя поднимается самооценка. Я это заметила вот просто по себе совершенно случайно. От того, что я стала прямее немножечко ходить, когда я прохожу мимо зеркала, у меня все время такая поза, типа, опа, плечи расправлены. И я реально начала себе больше нравиться, у меня поднялась самооценка. У Вот, меня так что также. те, кто там думает, что спорт это про что-то жесткое, можете попробовать, просто попробуйте заняться осанкой, это поднимет самооценку. Можно даже найти комплексы ЛФК.
То есть что-то очень простое, понятное от врачей вообще. Я, кстати, регулярно делаю, потому что у меня серьезные проблемы со спиной из-за сидящего образа жизни, из-за такой работы, собственно, которая у меня была видеоинженером и режиссером монтажа, и, соответственно, на эфире я работала тоже выпускающим режиссером. Это все время много сидеть, еще и нажимать кнопки. И, в общем, короче, рекомендую. Просто ЛФК. Вот найдите и делайте, и не пожалеете. Если что, пишите, я скину вам, что делаю я конкретно. С удовольствием поделюсь. Это прям действенная штука. И когда я замечаю, пропускаю, тогда как раз боль возвращается. То есть очень важна регулярность. Ну, да, это как бы, к сожалению, так. Ребята, у нас уже, я смотрю, к 2 часам близится наш эфир вместо запланированного часа. Я тоже хотела сказать, что давайте, может, какие-то итоги подведем. Давайте подведем итоги, да, и будем потихоньку закругляться. Я понимаю, что нам, видимо, на будущее надо будет в 2 этапа проводить как-то прямые эфиры, потому что столько всего хочется рассказать, очень трудно это все поместить в 1 час, трудно как бы быть в рамках времени, потому что это можно говорить, говорить и говорить. Поэтому обязательно пишите в комментариях, что еще вас интересует, какие темы, или внутри этой темы, что мы не раскрыли. Может быть, мы забыли что-то. Обязательно пишите. И, кстати, делитесь своими инструментами, потому что людям действительно будет полезно, и как раз-таки с этого вы начнете переходить в состояние деятелей, в состояние ответственности за свою жизнь, за свое окружение. Вот кто смотрит это, улучши свое окружение, поделись в комментариях или где-то, как ты развиваешь, накапливаешь, применяешь инструменты для того, чтобы быть в более ресурсном, классном состоянии и счастливо проживать свою жизнь. Потому что, кстати, знаешь, философия уже, какая-то пошла, что сама жизнь – это вообще подарок. Это можно тоже использовать как ресурс. Вообще сам факт того, что ты существуешь и можешь выбирать. Это прикольно. Но я раз уже начал говорить, то по поводу итогов, наверное, я бы рассмотрел всю тему, о которой мы сегодня говорили, что ресурсы можно рассматривать это внешние и внутренние. И то же самое относится к психике, если говорить о ресурсах в контексте ментальных каких-то инструментов. Есть то, что снаружи, логика, а есть подсознание, которое, кстати, управляет тем, что вообще происходит с нами. И поэтому гигиена подсознания, практики тишины, практики нахождения с самим собой без лишних раздражителей – это важный такой инструмент для того, чтобы создать базу, откуда уже можно выстраивать дальнейшие стратегии для того, чтобы всегда быть в ресурсе и радоваться. Вот. И от меня, наверное, это такой основной итог, который я хотел подвести, поэтому передаю слово дальше. Ну да, мой итог, я бы хотела сказать, точнее напомнить, да, что пока вы не находитесь в ресурсе, да, то есть ваша внутренняя батарейка не заряжена, ваше внутреннее какое-то, ну, кто как это называет, да, кто-то ресурсом называет, кто-то энергией внутренней. Пока у вас ее нет, вы как ракета без топлива. Вот для того, чтобы стартануть, для того, чтобы начать этот день, для того, чтобы начать новое дело, для того, чтобы начать работать, для того, чтобы начать что-то делать, тебе, как любой ракете, нужно топливо. И очень важно, очень часто, да, вот мы бессознательно не обращаем на это внимания. Ну, устал и устал. Сейчас я пойду там, не знаю, энергетик выпью, еще что-то. Вот. Очень важно, когда ты это осознаешь, что с ресурсного состояния ты можешь более качественно прожить свою жизнь и стартануть более качественно,
Вот. Когда ты начинаешь применять все эти инструменты, ты даже не представляешь, насколько изменится твое качество жизни. Вот жизнь– это подарок, про который, то, что сказал Володя, и и качество этого подарка, или там ценность этого подарка, который у тебя есть, он просто, это база, ты рожден. Вот. Очень сильно зависит от твоего внутреннего состояния. И это, может быть, с одной стороны, разговор про какие-то неосязаемые истории, с другой стороны, ты когда посмотришь на себя до и посмотришь на себя после, ты увидишь, что это осязаемая вещь, вот этот ресурс. Поэтому я действительно всем, кто досмотрел до конца, предлагаю и советую подумать об этом. Даже если тема вам как-то там, какие-то инструменты мы перечислили, какие-то нет, можете найти свои инструменты. Пообратите внимание на то, что вас заряжает. Потому что вот как солнце, да, вот источник энергии. Если ты не светишься изнутри, люди видят, что ты не светишься. Ты языком тела это транслируешь. Люди тянутся к тому, кто светится. Ты тянешься к тому, кто светится. Человек, который постоянно в депрессняке, с ним общаться неохота, не хочется. Хочется общаться с тем, с кем ты встречаешься, человек такой: «Привет!» И прям у него аж из глаз искры летят. И когда вот ты такого человека встречаешь, ты к нему тянешься. Если ты хочешь качественное окружение, будь добр, занимайся ресурсом, светись изнутри, потому что качественному окружению хочется тоже качественного окружения. Вот, в общем, это вещи, которые реально друг с другом связаны. Вот, да, эфир получился длинный, но я думаю, что потому что мы сначала берем какие-то общие темы, чем дальше каждый следующий эфир будет более узкая тема, более узкая. Я думаю, что мы реально рассмотрим тему окружения, рассмотрим как-нибудь тему спорта отдельно, да, вот какие виды вообще спорта бывают, что доступно в эмиграции, как ты можешь там себе помочь. Тему самопомощи отдельно рассмотрим. Тогда, наверное, эфиры будут не такие длинные. Вот. Так что спасибо вам большое, ребят, что собрались сегодня. Уже второй эфир. Классно, вы Да, молодцы. спасибо огромное. Ну, от себя скажу, что самое главное, если ты в депрессии, ты чувствуешь, что не справляешься с этим с помощью зверобоя, с помощью чаев, видов спорта, всех доступных, или если вообще ты не хочешь ничего пробовать, то это точно, ну, прям, если ты говоришь: все, ничего мне не поможет, я вот просто такой человек, то это 100% повод пойти к психологу. Однозначно. Вот Да. я для себя решила, если мне, вот где эта прекрасная банка, не поможет эта банка, то я пойду к психологу. Пока помогает. То есть челлендж продолжается, посмотрим, в каком моменте я сдамся. Но на самом деле, ребята, это я так шучу, но тем не менее я просто поняла для себя, произведя самодиагностику, что мой уровень депрессии низкий. Я, чтобы вы понимали, смотрю очень много психологов на Ютубе. У меня есть одна девушка, которая мне нравится. Если интересно, тоже могу ей поделиться. Предварительно я проконсультируюсь с Володей, если он одобрит, поделюсь. У нее на Ютубе видео, и она вот как раз-таки от нее я узнала про зверобой. К чему это все я клоню? К тому, что я как бы хотела бегать, хотела заниматься йогой. Я из этого сделала вывод, что у меня не так все плохо. То есть у меня были эпизоды. Но бывает все по-другому. Бывает так, что ничего не помогает. И правда, не откладывайте. Просто, доверьтесь людям, которые профессионалы и которые уже помогли не одному человеку. Это правда важно, потому что это вы, а вы самая главная ценность. А, соответственно, там-то и опора внутри вас. Вот такой вот итог. Мы с вами прощаемся. Пишите в комментариях ваши вопросы. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Обращайтесь к нам, ко мне, к Наташе и к Володе по поводу любых предложений. Если вам пришла в голову какая-то классная идея, и вы хотите ее нам предложить, пишите, обсудим в наш, соответственно, канал «Перелетные гуси» в Телеграме. Ссылочка внизу. Погогочем разом. Всем ресурсов, всем лучей и ресурсов. Всех обнимаю. Да, всем классно. искр из глаз. И не от переработки.